Приветствуем на канале Участок твоей мечты. Хотим показать сегодня костровую площадку, на которой мы распалим костер, который вы можете использовать себе для заставки в любом виде, для медитации, занятия йогой, просто для красивого фона на телевизоре. Я в свое время очень хотел иметь такую костровую зону. Вот 3 на 3 было сделано. Старый город мы уложили, или другими словами это брусчатка называется. Вот. Тут же у нас тут барбекю зона есть. Лавочки тоже делали самостоятельно. В эпицентре покупали кованые элементы для лавочек, такие ножки с заклепками. Болты такие с одной стороны и с обратной стороны гайки. Я вот покажу вам с той стороны. Удобно видно эти гаечки. То есть все настолько примитивно и просто. Все это можно сделать за 2 дня своими руками, при этом не покупая в каких компаниях, не переплачивая бешеные деньги за это. Вскрываю я всегда сторонник, являюсь натуральных средств. В данном случае это на масляной основе. Просто впоследствии, когда вы занимаетесь уходом подобных вещей, вам намного проще. То есть вы просто от пыли это протерли и вскрыли по новой на масляной основе. Не надо ни зашкуривать, не надо ни чистить, не убирать старые покраски, которые вы вскрывали там, которые на лаковой основе, оно всегда шелушится. И, ну, короче, для меня это сложно в уходе. Вот. И практика показала, что на масляной основе это более долговечный материал. Вот такая вот костровая площадочка. Покажу издалека. Вот так вот она выглядит у нас. Справа у нас тут водоемчик такой. Тоже мы сделали. Будем распаливать костер, который вы можете использовать для дальнейших своих вечеров. Использовать в виде заставки, релакса, занятием спорта, йоги и так далее.